Что бы ты никогда не сделал у себя дома? Ну, не сделал бы никогда, там, скажем, натяжные потолки, потому что это винил в процессе ремонта, двери когда закрывают, открываешь, запах винила стоит стойкий. То есть максимально избежать использования винила, виниловых покрытий. Ламината, натяжного потолка, душевых кабинок, которые разлагаются в процессе подания горячей воды, виниловых обоев, то есть максимально штукатурить, красить потолки, там деревянные полы. То есть чем больше натуральных материалов, тем лучше.